Дорогие друзья, здравствуйте! Всем привет! Мы наконец-то запускаем наш обещанный проект «Диалоги у камина». И это новогодний выпуск. Так и есть. Это новогодний выпуск. Это первая наша передача. Посмотрите, какие мы сидим новогодние. А кто мы? Это Арс. И Саманта. Как вы могли догадаться? У нас очень новогодний вид. Обратите внимание. Мы провожаем год тигра. Я в маечке с тигрятами. А встречаем что? Зайчика. Зайца. Прямо вот тут и встречаем. Мы в новогодних носках. И у нас прекрасный новогодний камин. Ну, в общем, все чудесно. Вам может, конечно, показаться эта атмосферка немножко неформальной, что это за вообще тут такой стоит между нами с Самантой. А для нас это совершенно обыденная история. Это чай китайский. Он призван развязать нам язык. Камин призван согреть нас и вас, конечно же, и подарить ламповую, прекрасную, теплую атмосферу. Совершенно верно. Ну, хотелось бы, конечно, сказать в первую очередь, а зачем, собственно, мы придумали эту историю под названием «Диалоги у камина». Так как наш мир сумасшедший, летит куда-то, возникает куча всяких разных вопросов, проблем у людей. Ну, мы не претендуем на решение всех вопросов и проблем, но что-то обсудить, наболевшее между нами, наболевшее между вами, мы можем. И, возможно, это будет для кого-то интересно. Поэтому мы посчитали для себя это приемлемым. Сделать в нашем продакшн такую передачу, которую мы планируем выпускать раз в месяц. Да, и вот как раз-таки я предлагаю первой темой обсудить одно из прекраснейших событий этого года, самых важных, на мой взгляд. Это, конечно же, рождение нашего продакшена. И вообще повториться, рассказать всем зрителям, что это за продакшн, для чего он вообще создан. Вообще... И почему. И почему? Ой. Что, зачем и почему? Что, зачем и почему? Идея создать наш продакшн пришла, между прочим, не мне в голову, а вот автор идеи сидит. Это чем же мы можем отличаться от других компаний, подобных нашей, да? Казалось бы, что может придумать очередной продакшн, то есть компания, которая выпускает творческий контент. Ну, наверное, ничего нового мы особо не придумаем, но основной нашей темой является то, что мы не планируем монетизироваться, да, вот так скажем. Мы не планируем зарабатывать на этой деятельности деньги, благодаря заманиванию вас к нам. Мы хотим создавать тот творческий контент, который интересен именно нам самим. И демонстрировать его вам. А через этот контент рассказывать вам о наших мыслях, о наших подходах и так далее. Потому что мы считаем, что... Если мы можем, то мы обязаны это сделать. Самое интересное, что мы считаем, что нам есть что сказать. Да, это 100%. Вот мы так самонадеянно это считаем. И уже на самом начальном этапе мы довольно бодро стартанули. Мы уже запустили несколько проектов, и парочка из них прям эстрадных, настоящих проектов. То, что мы надеемся, будет вам близко и понятно. Ну, помимо этого, мы, так как мы вообще большие любители и ценители классической музыки, то, конечно, мы будем много и в этом направлении работать. Ну... Я не побоюсь прервать вас. Вот можно как раз-таки для зрителей внести ясность. То есть в нашем продакшене очень много уже имеется проектов. И я предлагаю для зрителей как бы их прям вот озвучить, не побояться, еще раз
прям четко их обозначить, чтобы они не пугались, когда зайдут, и не понимая вообще, что происходит на том же там YouTube-канале, насколько их много, что это, о чем. То есть просто кратенько можно, как говорится, озвучить Ну, вот каждый. это коротенько. Коротенько. Минут на 40 Yes. озвучить, да, как в Yes. том фильме. Первый какой? Первый. Вы начали с эстрадного блока. Да. У нас эстрадный есть У блок. нас большой да. эстрадный блок. В нем, по сути дела, два исполнителя на сегодняшний день. Это, собственно, собственно, мы и есть. Собственно, есть. То есть Арс и Саманта. Да. У нас у каждого отдельные проекты. Вот. Хотя где-то они могут и пересекаться. Ну что ж, поговорим тогда о проекте Арс Дармин. В этом проекте мы используем музыку не только авторскую. Что такое авторская музыка? Это когда автор стихов и музыки кто? Автор. Да? Да. Автор этих стихов и музыки кто? Правильно. Виллер Продакшн. Следовательно, сама Виллер Продакшн. Собственно, персоной. Собственно, персоны и автор, и музыки, и текста. Да, это так. Но в этом проекте, особенно в этом проекте, я решила использовать музыку классических композиторов. Дело в том, что мы очень любим классику, наверное, мы уже про это говорили. И очень хотим, чтобы ее полюбили еще и вы. Такое наглое желание. И поэтому мы в песнях используем музыку великих классиков. Но на самом деле такие прецеденты есть в эстраде западной. Например, песня Селин Дион «All by Myself» написана на музыку Рахманинова, если кто не знает. Песня очень знаменитая, ее многие слышали и любят. Лара Фабиан. Лара Фабиан, Адажио. да. Адажио, совершенно верно. Это тоже музыка итальянского композитора. Мы используем музыку Верди, Брамса, Баха, Рамо. То есть послушать будет что. Да. И совсем скоро у нас как раз-таки будет презентован новый трек на тему Брамса. Вот. Вот, кстати. Вот, На какую тему Брамса? А, Ответь, пожалуйста, зрителям. Да, значит, гуглите. Брамс, симфония, третья часть. Совершенно верно. Наслаждайтесь, друзья. Это одна из моих просто любимых произведений моих. Просто очень вот. классно. Знаю, что это одно из твоих любимых произведений. Думаю, не написать ли мне что-нибудь на эту музыку? То есть, используя ее. Будет очень такой печальный трек под названием «Ухожу». Очень красивенькая песенка получилась. Хотя композитор, можете себе представить, когда он жил. Ну, естественно, все в современной обработке. И этот трек сам по себе, да, он такой довольно-таки грустный, но, во-первых, народ любит грустить, вот не знаю почему, очень даже много грустной музыки пишет. Ну, и мы туда же. Но на самом деле этот трек встроен в весь проект, который будет называться «Вернуться», да, у нас «Ухожу» и «Вернуться». И... Да, вернуться мы уже запустили и решили теперь уйти. Хотя, по идее, надо было сделать наоборот, да. конечно. В самом проекте все будет расположено правильно. Да. То есть сначала драматически человек уйдет, потом он вернется. Дело в том, что этот проект замысленно задуман, да, как мономюзикл. То есть в нем будет сюжетная линия, это очень интересно. Когда мы его весь составим, он из 8-9 вещей будет написан, то от начала до конца это будет очень интересная сюжетная линия. Ну, открою маленький секрет. О чем сюжет? О ней. Таки все же о любви. О ней, да, о любви. Все же о любви. И не просто о любви.
здесь как бы о любви мужчины к женщине, и насколько это разная любовь, и сколько приходится людям в этих отношениях, да, пережить разных состояний и так далее. Вот мы об этом. И что вот мне еще безумно вообще нравится, это что не просто о этой любви, а о том, как эта любовь непосредственно влияет на мужчину, как она его трансформирует, и в данном случае именно в положительную сторону, потому что все же современные тенденции показывают, что, ну, любовь сейчас не в моде, так скажем, слабая, она наоборот такая вся мимолетная больше. Да, но мы-то люди мы серьезные. как раз-таки, да, мы как раз-таки хотели бы передать ту любовь, которая поднимает, которая возвышает, которая вдохновляет мужчину на подвиги. Да, но, кстати говоря, ты уже забыл про что в этом проекте. В нем не только возвышающая любовь, там будут еще такие перченые варианты, когда все же драматический мюзикл все же. Женщина, да, как говорится, шершеляфа, способна на разное. Соответственно, и мужчина туда же. Ну, в общем, мы наговорили тут что-то про этот проект, нужно его дождаться. И я надеюсь, вам понравится музыка. Арс надеется, что вам понравится его исполнение. В общем, мы надеемся на лучшее. Да, все в надеждах. Да, и там будет использовано действительно много классической музыки. Вот. Наш второй проект теперь. Да. Следующий. Это, конечно же, мой любимый проект. Это проект Саманта. Как говорится, похвалили друг друга. Ну, что касается моего проекта, то он не мономюзикл, он просто такой, знаете, размышление о всяком. И о вечном, и о быстротечном. Поэтому тоже под эгидой взаимоотношения полов, так скажем, да, мужчины и женщины, не в смысле полов, а в смысле мужчины и женщины, я пытаюсь там еще и высказать какие-то свои философские мысли. Но а что в этом такого? Сейчас только ленивый не высказывает своих философских мыслей, и я, собственно, туда же. Именно поэтому мне он безумно нравится, потому что в такой современной, привлекательной как бы обертке мы вот как раз-таки пропагандируем те взгляды, те мысли, которые бы хотели высказать. Ну, которые нам близки. Да, которые нам очень близки, которые нас волнуют очень сильно, и хотелось бы ими поделиться. Однозначно. Вот такие два проекта. Ну, в них еще будет маленькие интересные отступления. Они рождались по ходу дела, потому что проект «Вернуться», ну да, там законченный абсолютно мономюзикл, можно так сказать, то есть из 8 или, я не помню точно, из 9 песен он состоит. Мой проект называется «Линия гаммы». Ну, такое странное название, может быть, вам показаться. Ну, просто так легло, знаете. Песня эта вышла, может быть, вы ее и слышали. Если вы ее не слышали, зайдите куда-нибудь, зайдите и забейте, и вы ее найдете. Там, как говорится, мини-путь, который мне пришлось пройти. И, в общем-то, она довольно позитивная на самом деле, потому что если взять у нее припевчик и ее послушать, у вас сразу поднимется настроение. Это я вам гарантирую на 100%. Поэтому слушайте, когда вам плохо, когда вам грустно, делая упор на припев. То есть можно сказать, что линия гамма — это как линия жизни, то есть, абсолютно, правильно? Да. Класс. В каком-то смысле, да. Потому что именно музыка мне помогла в моей жизни подняться на ноги тогда, когда я, с моей точки зрения, заблудилась в 3 соснах в лесу. Я так думаю, что все, кто нас смотрит, когда-нибудь все же где-нибудь в каких-то соснах блуждали. Так что наберемся позитива в нашей музыке, невзирая на иногда депрессивные у них названия. Но самое удивительное, что кроме вот моей линии гаммы, все остальные песни это по названиям какие-то все глаголы. То есть у нас чувствуется движуха происходит, поэтому как активность. У нас? Вернуться, понимаешь, да? Ухожу. Сейчас выходит буквально через
Ну, собственно, когда? Да, Послезавтра. вот просто, да. Что, может, и завтра. Мы сейчас тут немножко во времени потерялись. Ну, вот в Неважно, прямо, следующем да, в ближайшее году время. выходит песня «Поверь мне». Опять же, понимаете ли, глагол. Следом пошла... ухожу Дальше я. что? Ухожу уже, да. Ухожу уже У я нас взяла. еще «Докажи». Докажи, да. Понимаете? Докажи. И Да. вот так вот оно как-то все больше в глагольную такую историю. Да. Вот. Про эти проекты эстрадные мы поговорили, Да, наш рекламу эстрадный сделали, я блог. думаю, нас поняли. Этого достаточно. Да, этого достаточно. Так, кстати, ты тут не наливаешь случайно чай? Наливаю, у он меня налит. Да, Абсолютно. Уже, можно сказать, стынет. так сказать. Чего? Можно Чё? и хлебнуть. Ну, конечно, классика – это наше все. Мы ее любим, мы ее обожаем, мы с ней выросли. Неважно, что мне столько лет, а тебе столько, все равно мы выросли. Мы выросли духовно с ней, выросли с ней душевно. Поэтому так мы и говорим. И мы уже сделали один прекрасный проект под названием «Полет над страстью». Это классический концерт. Он был приурочен к открытию нашего продакшн. То есть мы в этот день делали презентацию нашего продакшн. Мы много об этом писали в сетях. И показывали и анонсы, и показывали с концерта записи. И вот мы продолжаем и будем продолжать этим заниматься. Это у нас будет очень большая рубрика, то есть в смысле очень большая, наверное, странно выразилась. Как целый, ну, это именно целый отдельный проект. Отдельный проект. Да, который у нас именуется «Истинная классика». Он у нас так и именуется, да, «Истинная классика». «Истинная классика». Вот. Так что мы будем приглашать прекрасных музыкантов и будем делать классические концерты. И, кстати говоря, Новый год. Да. Мы уже делаем для вас новогодний концерт под названием «Новогоднее сияние». Это будет онлайн-концерт. Мы его запишем, мы его смонтируем, и мы его покажем 13 января. Старый Новый год. Хорошо? Всеми знакомый и любимый русскими людьми. Праздник. Вести, как вы думаете, кто будет этот концерт? Вы не ошибетесь, если догадаетесь. Будет вести Арс. И Саманта. Да, то есть будет вести диалоги у камина. Ведущие диалогов у камина. Кстати, по поводу диалогов, здесь не всегда будем только мы ведущие. Мы, в общем-то, так задумываем. И не только мы будем вести этот диалог. В конце концов, это, наверное, и не так интересно. Мы собираемся приглашать сюда разных людей, интересных, с нашей точки зрения. И не обязательно я буду ведущий, или Арс будет ведущий. Кто-то, может быть, еще из нашего продакшн будут занимать место ведущего и вот так вот беседовать с кем-то, обсуждать какие-то проблемы. То есть это уже, получается, 4-й проект, правильно? Чтобы я не ошибся. Получается, мы уже обозначили, значит, эстрадный блок — это у нас проект Арс Дармин, Саманта. Потом мы уже озвучили про истинную классику. Это наши тематические концерты классические. И диалоги непосредственно у камина. Это уже 4. Уже 4 проекта, которые вот мы, проекта, которые мы запустили, которые мы именно хотим для вас подать под соусом нашего флера. О, как я выразилась, под соусом флера. Надо подумать на эту тему. Под соусом наших размышлений и наших мыслей о том или ином. Но вообще мы творческие люди. Да. Это прекрасная будет платформа для самовыражения. Да. Наверное, может быть, люди зададутся вопросом, вот вообще, как вот решились вдруг ни с того ни с сего нырнуть, так сказать, в эту творческую историю. Да, у нас был такой вопрос. Зачем? Зачем, да, и почему вообще? Мне даже молчаливый вопрос часто задают. Ну как вы, серьезная женщина, вдруг решили петь там что-то на эстраде? У меня есть любимая поговорка, я ее очень часто озвучиваю. Не бывает поздно или рано,
бывает у каждого свое время. Ну вот если, например, взять историю «Житие мое», вот, то, ну, все мои друзья знают, что у меня папа был композитор. Почему был? Потому что он в этом году ушел из жизни, к сожалению. И он всегда мечтал, что я буду продолжать его дело, писать песни, он их всю жизнь писал и так далее. Но, возможно, у меня и есть эти способности, я их как бы знала всегда, но, честно вам скажу, я всегда смеялась над этим. Потому что, с моей точки зрения, сейчас только ленивый, вот ленивый, не берет, не пишет, не сочиняет. О, да, это 100%. Какие-то треки, какой-то текст, и только ленивый не поет. Ну, просто потому, что человеку лень. А так, если человек захотел, он это может сделать с большим успехом. Есть у тебя слух, нет у тебя слуха. Есть у тебя способности писать песни, нет у тебя их. Темы. Какие темы? Ну, какие темы в эстрадных песнях? Любовь. Как говаривал один мой хороший знакомый музыкант, очень серьезный. Не в обиду всем, давайте, чтобы никто не обижался. Вечно что там? Сопли в сахаре. И вот все разводят, и только детей. Поэтому я всегда над этим смеялась, честно вам скажу. А сейчас, видите, как получилось. Получилось так, что когда тебе вдруг есть что сказать, то любой формат хорош для этого. Поэтому как-то наступил такой момент, вот лично в моей жизни, что есть что сказать. Но одной мне это получилось так не потянуть. Поэтому я попросила. Мы все безумно вдохновились этой идеей. Вот. У нас много вокруг творческих друзей, такие объединенные, можно сказать, одними какими-то взглядами на творчество. И нас Саманта очень сильно вдохновила. И мы решили, а почему нет? Это же, ну, действительно так, что сейчас каждый может делать, вот, ну, по факту, все что угодно, в творческом смысле. И чем мы хуже, Да? поэтому так нескромно, Абсолютно мы, нескромно. да, вообще не скромничая, Мы вообще не решили, отличаемся особой скромностью. да, решили вот так вот бахнуть. Бахнуть, да. Вот. Поэтому ответ на этот вопрос, почему не в 25 лет, а чуть попозже, ответ такой, что просто пришло время что-то сказать. Поэтому нам есть что сказать, идей полно, и вы сами поймете, что во всех и песнях есть смысл. Не такой смысл, который загрузит, как говорится, и вообще отобьет всякое желание Слушать. что-то слушать и Да. о чем-то думать. Нет, Да. ну все попроще. конечно. Да, мы максимально, наверное, не хотелось бы заниматься морализаторством каким-то, это 100%. Или грузить Или какими-то грузить, да. очень глубокими вещами. Да. Возвращаясь к нашим проектам. Есть один проект, в котором моя супруга принимает непосредственное участие. Я предлагаю его обсудить. Да. Есть вообще проект, который называется Outsiders Opera. Ну, мы кто про что, мы все про оперу. Да. Опера. Мы все хотим ее петь, но вы понимаете, для того, чтобы петь оперу, надо иметь роскошные, большие, серьезные голосовые данные, чтобы перекрывать оркестр без микрофона. Но это не про нас, пока что, но во всяком случае. Ну, в этом, я вот не побоюсь опять еще раз перебить Саманту, я считаю невероятную эксклюзивность этого проекта. Саманта на протяжении всей своей жизни делает людям голоса, чтобы они не просто, вот я по себе, свой опыт мой личный непосредственно, что не просто, чтобы петь, а чтобы хотя бы говорить, вот как сейчас я с вами разговариваю, то есть я был непосредственно тем человеком, который был практически калекой с точки зрения голоса. То есть мне в 16-17 лет, когда я уже еще, там, выступал в театральном колледже, мне многие подходили уже и говорили, тебя просто не слышно, не то что петь, ну, как бы какие-то ноты и так далее. Говорить мне было сложно. И вот Саманта, она просто меня в этом плане, не побоюсь этого слова, такого пафосного спасла. И вот я сейчас могу сидеть и, как говорится, вещать и Вести диалоги у камина. Да, и не испытывать никаких внутренних, как говорится, зажимов
и дискомфорта. И так вот, в этом проекте будет запечатлено вот это невероятное мастерство Саманты, которое совершенно эксклюзивное, просто это эксклюзив, создание человеческого голоса. То есть это не просто как учат петь, да, то есть сейчас, если зайти в YouTube или вообще на любые площадки, вести уроки вокала, можно просто утонуть. Я лично сам иногда, нет, там просто для интереса там залажу, смотрю и... Заглядываю, спасибо. Заглядываю, да. И там, конечно, можно просто утонуть, но смысла в этом для того человека, у которого, вот как я был, нету вообще никакого, не то что как бы... Ну, то, чтобы вокального как бы вокального голоса, даже проблемы речевые, когда у тебя нету смыкания, когда ты весь сиплый, хриплый, у тебя ничего вообще не смыкается, то вот что делать таким людям? Как в конечном итоге действительно хотя бы издать какой-то красивый звук? И вот в этом проекте это будет запечатлено. Ну да, там, конечно, очень много пафоса нагнал сейчас Арс, но я умею, да, это моя любимая. Идея этого проекта заключается в том, что мы пригласили молодых людей, ну, собственно, что мы их приглашали, они тут с нами, как говорится... Тусят все время. Это наша, да, например, арская жена, да, которые не вокалисты и вообще с музыкой, они не связаны в силу профессии. То есть они занимаются разной деятельностью, но не связаны с музыкой. И мы их пригласили для того, чтобы они пели классическую музыку, именно классику. Вот не эстраду, а классику. И таким образом постепенно, это лайв, длительный проект. То есть мы настроились вообще не то чтобы там на месяцы какие-то, а по сути, ну, серьезно, на годы. Потому что результат в этом деле можно получить через годы. Невозможно получить, когда у тебя не вокальный голос, ну, в таком серьезном смысле слова, невозможно получить очень быстрый результат. Это как спорт. Вы не можете прийти в олимпийский какой-нибудь там резерв и сказать: здравствуйте, хотелось бы через пару месяцев на Олимпиаду. Годами люди занимаются. Поэтому здесь то же самое. Но мы не боимся, все согласились. Посмотрим, как это будет происходить. И покуда у нас есть настрой, покуда у нас есть к этому, ко всему большой интерес, мы будем это делать. А дальше, как говорится, посмотрим. Вот. И этот проект под названием Outsiders Opera, уже понятно, что он юмористический, да? Почему? Потому что в первую очередь люди с юмором относятся к себе, они легко относятся к тому, как они поют, хорошо ли это, плохо ли. Даже не юмористический, а он с иронией. Да, то есть он как бы... С самой иронией, с хорошей. То есть он, конечно же, он не про юмористический. То есть, нет, мне кажется, то есть, да, то есть это не прям, что прям впрямую это юморески какие-то будут там. Это действительно люди создают, с нуля, с минусов кто-то с нуля, кто-то там с каких-то своих, короче, изначальных каких-то данных, они будут создавать настоящий оперный большой голос. Да, и мне кажется, это невероятно. Да, но это не быстро. Поэтому не ждите быстрых результатов, просто это следите за нами. Это интересно, да, потому что уже сейчас можно отслеживать, мы это все выкладываем у нас на YouTube-канале. Вообще на YouTube-канале на нашем, который мы создали вот только-только, будет выложена, просто вся наша работа. Вся, вы знаете, это как такая библиотека. Вот, потому что в соцсетях мы тоже присутствуем, и мы ведем соцсети, там все есть, но в соцсетях сложно это отследить в динамике, да, мы в соцсетях как говорится, лови момент, да, это информация одного дня. Что происходит сейчас, сегодня? Мы же не будем отматывать эту ленту там каких-то годов, нет, конечно, поэтому соцсети хороши по-своему, у них какой-то свой формат, а YouTube-канал здесь, конечно, мы можем уже отследить это все более, как говорится... как полноценное шоу, да, можно сказать. Шоу. Да. Да, у нас также в планах, конечно, сделать и сайт, чтобы это было еще более систематизированным. Мы вообще за систему, да? Почему? Да. Давай скажем нашим зрителям, почему. Ты даже не догадаешься, что я сейчас скажу. Так. А потому что и у меня Луна в Деве, в астрологическом, в европейском гороскопе
И вот понимаете, и у Арса Луна в Деве. А это говорит о том, что мы любители все систематизировать. Все по папочкам. Все, Всё чтобы по где-то у нас, папочкам. да, было четко, ясно и понятно. Вот. Вот так вот с Луной в Деве мы, понимаете, тут и сидим с тобой. Да. Да, попиваем чаек. Чаечек. Ну, об Аутсайдерс оперы мы рассказали. Да. Кстати говоря, твоя жена делает очень хорошие успехи. Хочу ее похвалить, вот так говорится, в эфире. Вот. Кстати, ты тоже просился туда же, Конечно. да? Конечно. Ну. Я этот путь уже, как я рассказал, начал давно. Давно, да. Формирование только голоса. подошел к тому самому нулю, Нулю! чтобы Да, начать 100%. участвовать в Хорошо. проекте Outsiders. 100%. Да, ну, Из минусов. да, мы еще Арса в этом амплуа не демонстрировали Да, почтенной не заявляли. публике, да, но потихонечку мы тоже будем его туда, как говорится, Интегрировать. Да. У нас вот такие красные шторки, 3 мордашки, и вот твою тоже туда 4-й будем как-то вписывать. Да. Да. Вот, у нас на всех проектах есть свои лого, так что мы подошли к этому очень творчески. Да. Вот. Ну, а на самом деле, еще расскажу-ка я еще о планах. Да? Мгм. Ну, О, да. кстати говоря, я еще веду рубрику «На мой взгляд». Это такая публицистика, где я пишу свои впечатления о творческих событиях. Ну, например, пошла на концерт, да, пришла с концерта, написала, что думаю по этому поводу. Так что, если вам интересно, например, что-то почитать, тоже вы можете это найти. У меня на личных страницах Саманта Виллер рубрику с зелененькими шторками называется «На мой взгляд». Так что там много интересных отзывов о разных концертах, спектаклях и оперных спектаклях, кстати, и драматических. Так что милости просим. Вот. Кстати, говорят, что у меня неплохо получается. Да, Но это не то слово. по ходу дела Да. решила нарваться на комплимент. Вот. Еще говоря о наших проектах и планах, хотелось бы сказать о том, что мы замышляем в будущем все же мюзикл. Мы на самом деле такие особо любители мюзиклов. Ну, в принципе, мы не особо любители эстрады. Ну, так вот как-то, знаете, получилось. Не особые любители, в то же время все время в этом направлении работаем от всей души. И наш мюзикл тоже уже создан фактически, но для того, чтобы его, конечно, сделать, поставить, и записать, и спеть, это огромная работа, поэтому это все в будущем, далеком, ну, может, и не очень. Надеюсь, не очень. Надеюсь, да, надеемся, не очень. Мюзикл будет называться «Последнее задание», но он по мотивам сказки «Снежная королева», которую всем навязла на зубах. Ну, тоже вот навеяла в свое время. Но вы знаете, там есть новые персонажи, она такая вся модифицированная, довольно современная. Суть ее заинтригую, наверное. Ну, заинтригую. Может, и не заинтригую. В том, что в этой сказке суть в том, что у людей могут быть развиты какие-то сверхспособности, и там об этом вся сказка. О том, как их развить, и о том, что нужно для того, чтобы эти все магические истории с вами происходили. Ну, вот все это так по следам Снежной королевы. Да, будет интересно. Да, не то слово. Вот. Ну, что мы можем еще рассказать нашим дорогим? Так, ну все ли мы перечислили, значит? Эстрадный блок, истинная классика, Outsiders опера, мюзикл, Публицистика, на мой публицистика, на взгляд, мой и, взгляд, собственно, наши и наши диалоги у камина. Да. Я думаю, На этом хорош. Да, на сегодняшний как день? говорится, это бы унести. Да. И все как бы воплотить. Но у нас сил Но предостаточно. прелесть всего этого в том, что это все нескончаемая история. Понимаете, это не то, что Да. ты сделал какой-то проект. Арс! Я забыла о нашем новом проекте, который мы только недавно запустили, под названием
Моя страна. Вот, а я и чувствую, что-то Вот чувствуешь? что-то не хватало. Вот точно. Моя страна. Мгм. Выпустили тоже Лого. лого. Да, ну Как это... нормальные люди. Да. Так У нас всё. что мы туда будем складывать в этот проект? В этот проект мы будем помещать нашу гражданскую позицию. Понимаете, Мгм. как это выразиться? То есть о родине, об обществе, о природе. Почему нет? Да, обо всем. Да, что связано как раз-таки с нашей страной. И понятное дело, что этот проект вот-вот родился совсем недавно, он был навеян и вдохновлен именно событиями, которые сейчас происходят, и мы почувствовали вот эту, невероятную нужду, как бы. Даже какую-то такую То есть, действительно, да, ответственность, тоже с своей и стороны. сами прям почувствовали, лично я вот от себя говорю, именно нехватку такого контента в российском Кстати, пространстве. что-то мы вообще ничего не сказали. Вот. Про песню-то. Забыли. Вот, да. Вот ведь. Что уже есть прекрасные, как говорится, представители этого проекта. Да, мы выпустили песню. Да. Каждый из вас герой. И, между прочим, эта песня очень даже оказалась прослушиваемой. Мгм. Выпустили мы ее ко дню Героя Отечества. Тоже вы можете послушать ее, если вы ее не слышали. И выпустили клип. Самый первый в нашем продакшн клип. Мгм. Режиссерами этого клипа были Арсений и Снежана Дармины. Стилистами были Снежана и Арсений Дармины. А песню написала я, кстати, я там тоже использовала музыку великого классика Иоганна Себастьяна Баха. То есть музыканты ее услышат. Это музыка из «Страстей по Матфею». И взято там 2 музыкальные строчки. Ну, это так, я просто. Вот. Ну, вообще, это был серьезный, на самом деле, можно сказать, наш проект. Я имею в виду саму эту песню и этот клип. И я не побоюсь тоже сказать, значит, сама-то, может быть, скромничает, но я вот скажу, что произошло невероятное, на мой взгляд, событие, потрясающее, что песня дошла, как говорится, до тех, кому она была посвящена, и непосредственно те люди записали ответ Саманте, то есть это непосредственно те, которые сейчас защищают нашу страну, вот, и мне кажется, это безумно трогательный момент, и очень важный, Да, очень важный момент, то есть это то, ради чего вообще было это все сделано, и когда это мы увидели, конечно, нас невероятно тронуло. Да, очень порадовало. И мы сделали концерт, очень большой концерт, в доме, не в доме, а в Музее Победы на Поклонной горе. Концерт так и назывался «Каждый из вас герой», потому что мы там презентовали эту песню, и в этот концерт входили разные песни военных лет и современные песни на тему войны и на тему мира. Война и мир. Да, вот так. Вот, и поэтому созрела эта необходимость выделить вот этот контент в одну группу. И мы назвали этот уже такой большой общий проект «Моя страна». И поэтому мы хотим выпускать подобный, такой творческий продукт. Это может быть и, кстати, не только музыка, и концерты. Может быть, это действительно станет темой там диалогов у камина и так далее. То есть это все может смешиваться таким интересным образом. Но это именно те мысли, которые волнуют нас в контексте той страны, в которой мы живем, которую мы любим. Да, лучше не скажешь. Да. Вот на этой потрясающей ноте я предлагаю, самый сейчас как раз актуальный и важный, я предлагаю завершать наши диалоги. Да, камин, собственно говоря, нам сигналит нам об этом, да. Да уж и чаек остыл. Да и чаек уже закончился, да. Так что... Дорогие друзья, мы надеемся, что первый наш выпуск станет стартом вашего внимания, чтобы смотреть и смотреть нас в будущем. Потому что будущее с нами. Да.
Поэтому мы будем очень сильно стараться. До встречи у камина. В новом 2023 году. С Новым годом! С Новым годом!